Здравствуйте, уважаемые друзья! С вами я, Юрий Тюченко, кандидат ветеринарных наук, и в этом видеоподкасте рассмотрим, почему у кошки очень сильно лежит шерсть и как с этим бороться. Очень часто эта тема возникает у владельцев кошек. Все владельцы кошек понимают, что линька – это естественный процесс, и что сезонная линька должна быть 2 раза в год – весной и осенью. Но если эти сроки нарушаются, а тем более это продолжается круглый год, причем шерсть в больших количествах лезет круглый год, то тогда владельцы начинают беспокоиться и пичкать свое животное всевозможными витаминами. Это неправильный подход. Я хочу обратить ваше внимание, когда надо серьезно обращать внимание на чрезмерную линьку и обязательно посетить ветклинику, а когда относиться к этому как к естественному процессу. Первое, как я уже сказал, что линька бывает сезонная. Но это касается больше тех кошек, которые регулярно и помногу бывают на улице. Вот у них, как правило, линька бывает 2 раза в год. У кошек же, которые живут в городских квартирах, этот процесс нарушен. У них сезонность не проявляется. Пришла осень, отопительный сезон начался, и у кошки снова продолжается лето. В квартире вечером всегда горит яркий свет, то есть световой день такой же длинный, как и летом. Это тоже для организма кошки есть подтверждение того, что лето продолжается. В таких условиях процесс линьки может продолжаться беспрерывно, то есть круглый год. Как правило, при такой линьке кошка чувствует себя прекрасно. Она игривая, шерстка блестит. Кстати, показатель блеска шерсти и активности – это показатель ее общего здоровья. Если у кошки есть какое-то заболевание, то тогда шерсть блестеть не будет. Кошка – существо очень аккуратное. Она постоянно себя вылизывает. Но для профилактики закупорки желудка шерстью необходимо регулярно вычесывать ее. Причем длинношерстных кошек надо вычесывать каждый день. Это обязательное условие. Иногда владельцу животного даже в таких ситуациях кажется, что с кошкой что-то не так, что шерсть лезет как-то сильно. И они начинают пичкать свое животное витаминами для укрепления шерсти или витаминами от линьки. По принципу, это же витамины, от них же хуже не будет, а тем более, что их посоветовали в зоомагазине. Поверьте, что очень часто такой безобидный процесс, как сезонная линька, бесконтрольной дачей витаминов можно превратить в патологический, в настоящую болезнь. Поэтому не надо бесконтрольно давать витамины. Тем более, что назначить хорошие витамины, даже для меня, например, еще сложнее, чем лекарства. С лекарством все намного проще. Есть показания, есть назначение. А вот с витаминами посложнее. Очень сложно определить, что в организме есть нехватка какого-то конкретного витамина. Биотина, например. И что ломка шерсти связана именно с недостатком этого витамина, а не вызвана какой-то другой причиной. Поэтому очень часто даже врачи назначают витамины чисто интуитивно, а не на основании каких-то количественных показаний. У нас же зачастую назначение витаминов, особенно в зоомагазинах, происходит по принципу: «Ой, у вашего котика шерстка лезет, возьмите ему витамины для шерсти». Или «эти витамины от линьки». Сейчас есть витамины на все случаи жизни, были бы деньги. Но такой подход – это не назначение, это чистейший маркетинг и легальный развод на деньги. И даже в случае витаминов, которые в принципе безобидны, как утверждают все, кто причастен к их продаже. На самом деле они не такие уже и безобидные. Любое дополнительное поступление в организм каких-то искусственных соединений вызывает всегда какие-то побочные явления. Даже если это не сразу и незаметно. Это закон философии, что каждая медаль всегда имеет 2 стороны. Это в лучшем случае. Поэтому давать витамины по принципу «хуже не будет» – это очень неправильно. Может быть и хуже. И еще как. То, что очень многие называют витаминами, на самом деле это и не есть витамины. Это витаминно-минеральные добавки, то есть БАДы. Биологически активные вещества. И по своей сути они не требуют назначения ветеринарного врача, по аналогии с БАДами для людей. Их разрешено продавать без назначения врача, потому что они не могут вызывать острых отравлений. Но тем не менее бесконтрольное их поступление в организм может вызвать разного рода аллергические реакции, в результате которых, конечно же, будет усиление еще большего выпадания шерсти. Причем следует отметить, что добавки вы дадите сейчас, а внешнее проявление в виде каких-то побочных реакций может быть не сразу, а через некоторое время. Причем достаточно длительное, когда вы уже и забудете об этом, и когда будет еще несколько каких-то вмешательств в организм животного в виде дачи лакомств или чего-то еще аллергенного.
Поэтому, если у животного линька, то не спешите свою кошку сразу пичкать всевозможными витаминами. Лучше лишний раз вычешите ее. Если вы начнете искать в интернете причину линьки, то я вас сразу разочарую. Вы никогда не найдете истину по нескольким причинам. Первая причина – это очень сложно, даже для специалиста. Причин может быть очень много. То, что патологическая линька или усиленное выпадение шерсти – это всегда проявление какого-то заболевания, а не самостоятельное заболевание. Поэтому вот столько есть заболеваний у кошек, вот столько может быть и причин для выпадения шерсти. Это первое. Вторая причина, почему вы не найдете ответ на свой вопрос в интернете, почему кошка линяет, так это то, что витаминно-минеральные добавки – это рынок. Это достаточно большой сегмент зооиндустрии, за которым стоят большие деньги и очень агрессивная реклама. То есть в интернете вы можете натолкнуться на очень большое количество статей, в которых очень красиво и убедительно написано, почему вы должны купить те или другие витамины. Там написано, что ничего не надо усложнять, что все очень просто. Шерсть не блестит, вот одни витамины. Животное линяет, вот другие. И так на все случаи жизни. И так как конкуренция среди производителей витаминно-минеральных добавок очень большая, то они пытаются убедить, что применение витаминно-минеральных добавок – обязательное условие здорового питомца. Это далеко не так. Даже несмотря на то, что это БАДы, то есть к ним нет жестких требований, как к ветеринарным препаратам, все равно их нельзя применять бесконтрольно. Их надо применять по предписанию врача. Так как сегодня необдуманная дача таких добавок может завтра вылиться в бесконечные походы к ветклинику с кучей всевозможных анализов, лекарств и нервотрепки, так как болезни обменного характера лечатся очень долго, а еще чаще и не лечатся, только контролируются. То есть надо будет животные до конца жизни пичкать всевозможными лекарствами. Одним словом, ветврача, причем не одного, вы обеспечите работой на всю оставшуюся жизнь. Причем, еще раз акцентирую ваше внимание, не спешите необдуманно давать витаминно-минеральные добавки, как только увидели, что животное линяет. Поэтому, когда меня спрашивают, так а какую конкретно самую лучшую марку витаминов вы можете посоветовать для моего животного? Для меня этот вопрос звучит так. Доктор, я заболел, что вы мне посоветуете? Интересная постановка вопроса, не правда ли? Сначала бы надо диагноз поставить, а не советовать какие-то лекарства, непонятно от чего. Очень многие люди верят в золотую таблетку, что в зоомагазине, куда они пришли и где они видят тысячи всевозможных наименований витаминно-минеральных добавок, есть парочку хороших, а все остальные это сплошные Г. Это не так. Да, действительно, есть добавки, у которых качество получше, чем у других производителей. Но они принесут пользу только тогда, когда они правильно назначены. Это первое. А второе, что касается линьки, то несмотря на то, что кроме сезонной линьки может быть еще и тысяча других причин для выпадения шерсти, то я вам скажу, что если у животного нет блох и прочих паразитов, и животное еще не вошло в фазу старения, то вся эта тысяча причин, как правило, занимает всего несколько процентов среди всех причин вылезания шерсти. Поэтому что я вам могу посоветовать? Если животное линяет, но игривое, шерсть блестит и кормите вы его правильно, то не надо лишний раз беспокоиться, не надо его ничем бесконтрольно пичкать. Лучше лишний раз вычешите своего питомца и поиграйте с ним, а не пытайтесь откупиться от него деньгами в виде витаминно-минеральных добавок. Таким образом вы надолго сохраните здоровье своего питомца до солидного возраста. И даже в зрелом возрасте у животного будет намного меньше проблем, поверьте мне. А пока всего вам доброго, здоровья вам и вашим любимцам, подписывайтесь на наш канал и до новых встреч!